В Сочи официально наступила весна, а это значит, что можно отправляться на прогулку по теплому лесу, подняться в горы и застать первое цветение. Мы сегодня идем на водопады по очень красивой тропе, через лес, через каньоны. Здесь виден скайпарк. Отправляйтесь по новым тропам, спускайтесь в каньоны. Весной тонкие ручьи становятся шумными реками, и водопады становятся еще живописнее. Список мест, куда можно отправиться на прогулку и в легкий треккинг, я оставлю в описании. Подписывайся и сохраняй, чтобы не потерять.